Я бы, конечно, хотела, чтобы он во время своего стрима засунул себе шланг в жопу и воду включил. Блять. Все. Езжай делать ремонт. Нахер мне этот ремонт? Я вообще взорву нахер скоро эту хату и все, и вообще все, и улечу. Я бы, конечно, хотела, чтобы он во время своего стрима засунул себе шланг в жопу и воду включил. Слышишь, это самое, надуть гелием, да, пробку в жопу засунуть, блядь, нахуй на орбиту, блядь, этого едла. Часть спичку, блядь, турбонадув, блядь. Разобрать. А вы сидите и слушаете скрип-скреп. Анонимных ублюдков, которые вообще не поймешь чего, с бухты-барахты. Что и что дальше? Вот услышали мы. Комендант Леха Терещук, которого я вытряс, блядь. Что, ты кто такой? Леха Терещук. Леха Терещук шарится опять по каким-то углам. Он там вещает, что либерализма нет, то он есть. В принципе, нормальные вещи говорит. Но как мне опереться? Не Леха комендант сказал, или комендант мне сказал на канале Шкрип-Шкреп. Вот, и вот это аргумент у меня, да? На канале Шкрип-Шкреп комендант сказал, что либерализму нет.